Вишиво, про ви навіть управління. Вітаю, панове поліцейські. Сьогодні, шановні панове поліцейські, шановні гості, присутні. Ми починаємо літній сезон, що називається, і е, вітаємо нашу нову поліцейську групу «Велопатруль», який сьогодні е, починає працювати в Олександрійському паркі. Мы так уж витаем, иконный патруль наш, который, как завжды, на высоком уровне находится. И э, хочу сказать, что это летнее усиление э, патрульных сил, которое будет проходить по всей стране. Э, два дня назад мы запустили э, велопатруль в кривом роде И во всех крупных городах страны, там, где есть парковые зоны отдыха и так дальше, везде будет работать велопатруль. Uh, порядка 800 тысяч человек uh, в летней модификации будут использовать uh, этот вид патрулирования тем самым мы подчеркиваем uh, мобильность и доступность uh, полицейских сил в том числе uh, в парковых зонах и uh, мы выполняем свою программу uh, эко -эко -эко экологической чистоты при патрулировании наших, uh, наших территорий я очень хочу, чтобы э, тот уровень сервиса, который от нас ждут, каждый из вас смог людям предоставить. Поздравляю вас. Первое, что мы сделали, мы вывели их в люди, в самое людное место в городе, базар. Эмоций море, они положительные. Люди просто прикасаются к ним, спрашивают, чем они будут заниматься. Это тактильность, то, чего в нашем обществе всегда не хватало. Иногда у нас прикасание к плечу женщины считается домоганием, от мужчины попытка нападения. Здесь люди просто стояли рядом, спрашивали, где будут ездить, что будут делать. Во-первых, это колоссальный опыт для них. Это, это, близость к людям, это та работа, которая им предстоит. Это тихо, это экологично, а самое главное, это близко к земле. Они лучше видят, лучше слышат, они ближе в контакте, они в 10 раз быстрее попадают на место, чем должны. В свое время, 17 лет назад, я умудрялся за 3 минуты оказаться на трех вызовах за 2,5 минуты. То есть, надеюсь, выговоров в них не будет, а скорость реагирования будет. Этажи. То, что мы успели им дать, это небольшой накат, элементы дрифа, проезды препятствий, они ездили по ступенькам, как вниз, так и вверх, э, небольшие элементы падений, э, 2-3 вида задержаний, это всего лишь 4 часа в день. За 40 часов они проходят полный курс, соответственно, дальше им остается только нарабатывать. Потому что программа, она бесконечная, можно нарабатывать, нарабатывать. না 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 you <laughs>